Дуже раді вітати вас в стінах Одеської міської ради. Дозвольте привітати вас від імені міського голови. На жаль, він сьогодні у відрядженні. Хто мене не знає, я директор департаменту міжнародного співробітництва культури та маркетингу Одеської міської ради. І Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб проанонсувати фінал конкурсу. Який буде 26 червня Незламні жінки і взагалі розповісти про наш спільний такий багатошаровий проєкт, який ми реалізуємо разом з комітетом Міс Україна Південь, разом з Тетяною Савченко, з якою ми вже працюємо чверть століття. Як би це не звучало, але це дійсно так, тому що навіть незважаючи на жахливі обставини нашої реальності, ми маємо підтримувати культуру, ми маємо підтримувати нормальне життя, бо прояв нормальності це теж прояв спротиву нашого. І неможливо перед такою красою. Утримуватись і я хочу подякувати Тетяні, перш за все, і всій команді комітету Міс Україна Юг Південь за те, що стільки років проводяться, проводяться ці заходи, і місто звичайно горде за те, що в Одесі такі. Ее красивые, незламные, разумные, талановые те женки. Спасибо, Иван Леонидович. Дякую. Итак, в этом году у нас очень, несмотря на сложное время, активный период в деятельности, и это связано с тем, что наши замечательные украинки, женщины всех возрастов, должны не только получать поддержку, которая им оказывается, безусловно, есть оказание поддержки разных организаций, но мы приняли решение создать платформу, которая будет их объединять, давать возможность больше общаться, дать возможность им психологической помощи и поддержки. Мы сегодня расскажем об этих акциях, которые мы организовали и которые будем еще до финала проводить. И, конечно же, будем проводить не только до финала конкурса 26 червня, а будем проводить до конца года как минимум. Поэтому наша задача провести фестиваль «Незламная женка» с участием всех возрастов, Поэтому, несмотря ни на что, нужно всем двигаться вперед, всем объединяться, помогать друг другу, делать благие дела и тем самым помогать тем, кто, возможно, нуждается чуть больше, чем каждая из нас. Для этого мы все, объединившись, провели несколько акций и в этом году, особенно с учетом фестиваля Незламные Женки, мы хотим создать платформу, которая будет действовать постоянно, не от проекта к проекту а задействовать всех девушек, которые у нас э, приехали сегодня, многие приехали из других городов э, нашей страны. Это и киевлянки, девушки, и девушки, которые приехали и находятся здесь как временно перемещенные. Они являются участниками нашего фестиваля. Многие из них э, относятся к категории временно перемещенных. Поэтому вот все собрались, все красивые, все молодые. Все думают, что все у каждой из нас хорошо. На самом деле мы все, так же, как и другие женщины, требуем, нуждаемся в защите. И нуждаемся в, в защите и психологической, и защите, которая поможет нам не оставаться самими, самим с собой, а объединившись, сделать благие дела. Такая задача фестиваля «Не злам, не женки». И в этом году мы очень рады, что очень много женщин и девушек присоединились к нашей программе. Чудо. Проект, который состоится, финал фестиваля будет 26 червня в Международном культурном центре «Юнион». Будем надеяться, что у нас будет много-много Людей, кто придет и поддержит наших прекрасных девушек, женщин, участниц конкурса.